провести ремонт в этой ситуации невозможно. В этой ситуации деньги возвращаются обратно в бюджет, люди остаются без ремонта, но у всех людей, кто не дает доступ для ремонта труб вот в такой ситуации, у них возникает ответственность, и при возможных порывах это будет связано с дополнительными финансовыми обязательствами перед теми людьми, кого они затопят. Потому что все отказы от проведения капитального ремонта, что касается общедомовых систем горячего и холодного водоснабжения, они фиксируются, мы составляем соответствующие акты,